Если тревожно с утра, просто побудь здесь. Сейчас будет медитация, чтобы замедлиться и начать день с тишины. Закрой глаза и дыши. Сделай глубокий вдох и мягкий выдох. Устройся удобно, никуда не торопись. Закрой глаза. В закрытых глазах тишина. И эта тишина уже внутри тебя. Ощущения и мысли текут, но ты глубже. Тревога проскальзывает, не оставляя следа. Она не ты. Она просто звук, который идет мимо. Вдох. Тело чувствует опору. Выдох. Все успокаивается. День еще только начинается, и не нужно быть готовой. Нужно просто быть. Тревожные мысли – это только мысли. Ты можешь не следовать за ними. Ты можешь остаться здесь, в себе, в дыхании. Вдох. Ты уже в жизни. Выдох. И все идет, как должно. Одна мысль, одно дело, один шаг, и все прояснится. Нет спешки, нет задачи быть сильной, нет необходимости решать. Ты есть, ты дышишь, и все уже хорошо. Побудь еще немного в этом тихом начале дня, в этом утре, которое случается внутри. Когда будешь готова, открывай глаза. Жизнь ждет, и ты уже в ней.